День за днем корреспонденты нашего телеканала следят за всем, что происходит у нас в республике и, конечно, за ее пределами. И сегодня, подводя итоги этой недели, мы расскажем вам о самых главных ее событиях. Вы смотрите программу «Якутия. День за днем». Меня зовут Иван Лазаренко, и вот о чем мы расскажем сегодня. Ковид потихоньку отступает. После двухлетнего перерыва возобновляется плановое лечение во всех медицинских организациях региона. Мы все-таки начинаем плановый прием оказания медицинской помощи нашему населению, потому что кроме ковида, как вы знаете, есть куча заболеваний, и наше население должно получать доступную и качественную медицинскую помощь в полном объеме. Новоселье не за горами. В Ленске уже вовсю готовятся будущие площадки под возведение многоэтажных домов в рамках реализации программы переселения граждан из ветхого и аварийного жилья. Вот этот весь квартал будет снесен, мы там планируем, вот как раз по улице Орджоникидзе, 2 дома еще у нас в плане есть. Начало строительства, по всей видимости, на будущий год или сегодня, в этом году осенью начнем. Большой праздник встречи весны провели в школе «Арктика». Праздничная программа рассчитана на 3 дня. Болдырев би эвен советской Сибириду тартаган домнадун игенси хиткидун битады биденги эрекер жоманрам би мен төренги эрекер аяфрам. В Москве состоялся первый молодежный медиафорум Якутской епархии. Участники создавали короткометражные фильмы. Расскажем, какая работа признана лучшей. Оказалось, все достаточно профессионально. Поразил монтаж. Ты видишь даже специалиста. Ты уже ставишь себе на заметочку такую галочку напротив фамилии. Думаешь, это перспектива развития. Ну и самое главное, что в каждом этом ролике, в каждом коротком фильме, в каждом есть месседж, есть посыл. Обо всем этом и не только смотрите в ближайший час. Безусловно, одна из самых обсуждаемых тем этой недели – это российский газ и российские рубли. Президент сообщил, что подписал указ о переводе расчетов за газ с недружественными странами в рубли. Об этом он сказал на открытии совещания по развитию авиационной отрасли. Согласно указу, покупателям российского газа нужно будет открывать рублевые счета в банках России для оплаты поставок уже с 1 апреля. Путин напомнил, что произведенная США и Евросоюзом блокировка активов Центрального банка создает угрозу для валютной выручки от экспорта газа. Действующие контракты на поставку газа будут остановлены, если покупатели из недружественных стран не выполнят новые условия оплаты, подчеркнул президент России. И если в первые дни после этого заявления Путина страны Евросоюза, особенно Германия, в категорической форме заявили, что отказываются от таких взаиморасчетов, то к концу недели германский канцлер Олаф Шольц уже начал тактично интересоваться, а как же будет выглядеть схема таких взаиморасчетов, что породило волну мемов в российском сегменте интернета. Выводы здесь, на мой взгляд, очевидны. Тем временем тарифы на транзит нефти через Украину с 1 апреля выросли на 30%. Согласно данным на сайте Транснефти, новые тарифы по нефтепроводу «Дружба» в направлении Словакии и Венгрии по договору с Укртранснафта составят 11,5 евро за тонну по сравнению с 9 евро. Прежние нормы действовали с 1 января. В прошлом году через нефтепровод «Дружба» по территории Украины было транспортировано 12 миллионов тонн российской нефти, в том числе в Чехию и Венгрию по 3,4 миллиона тонн и в Словакию 5,2 миллиона. Тем временем можно предположить, что особых проблем с продуктами не ожидается. А вот некоторые импортные товары и привычные услуги могут стать дефицитными, рассказал глава Ассоциации по защите прав потребителей Дмитрий Янин. Сказать точно, какие именно зарубежные товары могут на какое-то время исчезнуть из продажи, сложно. Процесс введения Западом антироссийских санкций еще не завершен, уточнил Янин. Проблем с продовольствием, скорее всего, ждать не следует, поскольку ситуация здесь более или менее выровнялась. А вот товары западных компаний могут поступать на прилавки с перебоями. Это касается, в частности, техники, электроники и комплектующих для них.
Что касается нашей республики, то дефицита продуктов не будет. Об этом заявил заместитель председателя правительства республики Михаил Никифоров на брифинге по обеспечению устойчивого функционирования предприятий потребительского рынка Якутии. На сегодняшний день, по оперативным данным, наличие запасов продовольственных и непродовольственных товаров в среднем увеличивается. Хотел бы отметить, что запасы в розничной торговле составляют 58 дней, в оптовой торговле 59 дней. С учетом товаров пути, которые находятся на железной дороге, в розничной торговле у нас на 92 дня, а в оптовой торговле 122 дня. Госконцерн Республики Саха-Якутия совместно с прокуратурой проводят ежедневно мероприятия по недопущению необоснованного повышения цен. Тем временем Федеральная налоговая служба России в отдельных случаях не будет привлекать пользователей контрольно-кассовой техники к ответственности за отсутствие бумажного чека, поскольку в настоящее время возможны перебои с поставками на рынок чековой ленты. Правила работы с онлайн-кассой предполагают выдачу двух видов кассовых чеков – бумажных или электронных. Для того, чтобы выдать электронный чек, требуется обязательное согласие покупателя. Чек направляется на его номер телефона или адрес электронной почты. Также бумажный чек может не потребоваться в случаях согласия покупателя на их получение через сервис «Мои чеки онлайн». В этом случае чеки в электронном виде можно дополнительно не направлять покупателю, они автоматически будут загружаться в этот сервис. Для сокращения расходов бизнеса мы предлагаем, чтобы предприниматели, организации, когда отражают свои операции в ККТ, выдавали электронные чеки покупателям, потому что такая возможность есть. Для этого необходимо представить электронную почту покупателям, или вот я граждан призываю, чтобы они зарегистрировались в интернет-сервисе. Он называется «Мой онлайн-чек». Если гражданин зарегистрируется, то все чеки, которые отбиваются на ККТ, они будут поступать на электронную почту. На этой неделе глава Якутии Айсен Николаев обсудил с министром финансов России Антоном Силуановым меры поддержки экономики и населения республики. Для снижения финансовой нагрузки на региональный бюджет было обсуждено замещение в этом году коммерческих кредитов регионов в сумме до 5,5 миллиардов рублей бюджетными кредитами. Айсен Николаев сообщил о ходе реализации инфраструктурных проектов в сфере жилищного строительства, реализуемых за счет предоставляемых из федерального бюджета бюджетных кредитов. Глава Якутии поблагодарил министра финансов за внимание, уделяемое республике, отметив ежегодное увеличение финансовой помощи. В частности, в этом году дотация на выравнивание бюджетной обеспеченности республики предусмотрена в сумме 56 миллиардов рублей с приростом на 5 миллиардов рублей к прошлому году. Ну и кипит обстановки в связи с ее улучшением по COVID-19 в Якутии и снижением количества пациентов с коронавирусной инфекцией. Плановое лечение во всех медицинских организациях региона возобновляется. Отделения не работали 2 года. Узкие специалисты были переброшены в ковидные зоны, принимая только экстренных больных. Ульяна Шагина расскажет подробнее. Получается шейный отдел и грудной отдел. Поясничный. В эти дни население в основном интересует один вопрос: как работают отделения. И первыми на помощь приходят телефонные операторы. Мы работаем круглосуточно, работаем с населением. Мы первично попадают звонки, помогаем населению, можем записать сразу, чтобы не подходили, Сегодня здесь возобновили работу все плановые отделения. Узкие специалисты готовы к работе. Многие из них в течение 2 лет работали в красной зоне, так что работы накопилось много. Мы все-таки начинаем плановый прием оказания медицинской помощи нашему населению, потому что кроме ковида, как вы знаете, есть куча заболеваний, и наше население должно получать доступную и качественную медицинскую помощь в полном объеме. И мы уже, у нас достаточный опыт, уже в течение 2 лет мы наработали достаточный опыт именно работы в условиях пандемии, и я думаю, что поэтапно мы полностью запустим плановую помощь нашему населению. Полностью возобновил прежний режим работы и педиатрический центр. Теперь сюда без ограничений могут попасть как городские, так и районные пациенты.
Могут приходить, получать у нас специализированную медицинскую помощь в консультативной поликлинике в обычном режиме. В поликлинику можно записаться через госуслуги. Также есть у нас телефон единой регистратуры детской. Это 39 52 67. Любой пациент может самостоятельно позвонить и записаться на прием в нашу поликлинику в удобное для него время. Работа перинатальных центров переведена для приема здоровых рожениц с коронавирусом, а клинические центры медцентра при любых обстоятельствах в постоянном режиме продолжают оказывать экстренную медицинскую помощь по профилям – пульмонология, гастроэнтерология, эндокринология и кардиология. Между тем ортопеды, отоларингологи, хирурги и другие специалисты возобновили часы приема в республиканской больнице номер 2 Центра экстренной медицинской помощи. Мы начали плановый прием, обследование, отбор этих пациентов проводится в отделении медико-хирургического центра, где в первую очередь осматривается врачом, ставятся показания для оперативного лечения и начинается подготовка к госпитализации. За месяц в Центр экстренной помощи обратилось более 3000 пациентов со всей республики. Августина Герасимова с Момского района приехала с направлением в отделение неврологии. Приняли сразу же. За неделю заметно полегчало, признается женщина. После ковида скривление лица, поэтому меня срочно отправили. Я 24 прилетела и сразу же вечером поступила сюда в неврологическую. С пятницы уже лечение назначили, все. Вот за неделю у меня уже все лицо, все в норме, очень хорошо лечат, массаж, физио, лечебные упражнения делают. Неврологическое отделение также приостанавливало плановую госпитализацию больных во время ковида. Начали работать в полную силу с января месяца. В месяц сюда поступают около 70 человек с неврологическими патологиями. Пациенты поступают с различными заболеваниями головного спинного мозга. У нас в отделении есть центр рассеянного склероза, куда пациенты поступают при обострении, и мы применяем препараты, Питерс называется. И также пациенты поступают после травм головного спинного мозга, пациенты с эпилепсией. Несмотря на то, что коронавирусная инфекция снизила свои показатели, ковидные зоны еще сохраняются как в Центре экстренной медицинской помощи, так и в клинической больнице и в здании гериатрии. Койки оперативного развертывания также сохраняются в улусах региона. Ульяна Шагина, Любовь Гоголева, Екатерина Мосова, Якутия. День за днем. Мы продолжим сразу после короткой рекламы. Оставайтесь на нашем канале. Мы продолжаем программу. Заместитель министра строительства республики Галина Новикова сообщила, что ввод 551 тысячи квадратных метров жилья планируют в республике в этом году. В том числе 110 многоквартирных домов площадью 318 тысяч квадратных метров. Также попадают и индивидуальные жилые дома. Правительство республики приняло решение, направленное на изменение порядка оплаты по госконтрактам в рамках республиканской адресной программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда, а также на увеличение авансовых платежей до 70% по договорам на строительство, реконструкцию, капремонт и оснащение объектов. Тем временем новые стройки появляются на карте Ленска. Уже вовсю готовятся будущие площадки под возведение многоэтажных домов в рамках реализации программы переселения граждан из ветхого и аварийного жилья. А также незавершенные строительства имеют возможность все-таки выполнить свою функцию. Анна Кожевникова побывала на местах будущих жилых кварталов города. Новые высотки для Ленска стали уже не в диковинку. Ленчане привыкли видеть то там, то здесь оперативно развернутые стройплощадки. Но с удовольствием и любопытством наблюдают за растущими многоэтажными махинами, заглядывают в новые жилые кварталы, засматриваясь на искусно подобранную архитектурную концепцию. Особенный интерес к новым многоквартирным домам проявляют их будущие жильцы, участники программы переселения. Ведь это жилье возводится для них. Ближайшая стройка уже намечена. На сегодняшний момент мы ведем проектирование нового жилого комплекса из 4 девятиэтажных дома
в 66-м квартале. Идет сейчас отвод земельного участка, но пока о начале реализации, как бы сказать, сложно, потому что контракты еще по данным объектам не заключены. Строительная компания «Три семерки» готова приступить к возведению домов, но пока определяются лимиты по реализации программы переселения граждан из ветхого и аварийного жилья на ближайшие годы на уровне правительства Якутии. Та же ситуация и у второго застройщика Республиканского ипотечного агентства. Они будут строить в квартале улиц Орджоникидзе, Якутская, Пролетарская, Чапаева. Вот этот весь квартал будет снесен, мы там планируем, вот как раз по улице Орджоникидзе, 2 дома еще у нас в плане есть. Начало строительства, по всей видимости, на будущий год или сегодня, в этом году осенью начнем. Документация готовится, значит, по дому, тот, который брошенный фундамент после наводнения, это в районе кинотеатра «Юности». Ну, пока я не готов сказать, что они его начнут в этом году, не начнут, но такие работы подготовительные сейчас проводятся. Ну, решается на уровне правительства. Этот захороненный фундамент многоэтажного дома, популярная точка сбора подростков, может обрести вторую жизнь и стать уютным жильем в самом центре Ленска для участников программы переселения, при условии, что на республиканском уровне будет принято положительное решение о возобновлении строительства, на что очень надеются ленчане. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Между тем, более 2000 земельных участков передадут многодетным семьям в Якутске. Об этом сообщил мэр города Евгений Григорьев. Участки расположены на Нанцирском и Вилюйском трактах. Город получил от Росимущества 2 больших участка общей площадью порядка 3 миллионов квадратных метров. Как сообщил глава столицы, в течение этого года проводятся работы по проекту межевания и проекту планировки территорий. На участках должны сделать подъездные пути, подвести инфраструктуру, электроснабжение и газоснабжения. Участки начнут распределять многодетным семьям уже в конце этого года или в начале следующего. Их должны получить более 7000 горожан. Кроме этого, Евгений Григорьев подчеркнул, что идет плановая работа с Росимуществом о передаче земель по Маганскому тракту. Мобильный офис социальной газификации заработал на Комсомольской площади в столице. Ранее выездной прием заявок был проведен в селах Хатасы, Чурапча, Намцы и в Мархе. Так, по словам заместителя руководителя управления газораспределительных сетей Моисея Ефимова, услугами мобильного офиса уже воспользовались более 200 человек. Пункт продолжит работу на Комсомольской площади каждую субботу с 12 до 16 часов. А в ближайшее время мобильный офис посетит Мегино-Кангаласский район. Мы по результатам 2 инвентаризаций сформировали перечень объектов наших жителей республики, которые вошли в 2022 год. В этом году планируется газифицировать более 2000 домовладений. Вот эти все жители у нас включены в региональную программу газификации, которая находится сейчас в Министерстве промышленности и геологии нашей республики. И по плану мы должны в этом году газифицировать более 2000 домовладений. Кроме того, в Якутске полным ходом идет строительство нового микрорайона «Звездный». Микрорайон рассчитан на 11 тысяч жителей и станет полностью автономным за счет котельной, школ, детских садов и поликлиники, которые расположатся на его территории. Подробнее с ходом строительства микрорайона ознакомился Александр Хавренко. Новый, современный, автономный и безопасный. Все эти эпитеты подходят к описанию микрорайона «Звездный», строительство которого идет в Якутске. И в скором времени первые дома уже будут готовы принять жильцов. Кроме домов, на территории микрорайона будут построены 2 школы, 2 детских сада, собственная поликлиника и спортивный комплекс. У нас на данный квартал по инфраструктурному бюджетному кредиту привлечена сумма более 2 миллиардов 100 миллионов рублей на решение вопросов по инфраструктуре, по строительству котельной, по подключению к сетям электроснабжения, водоснабжения, водоотведения. Планируется строительство детского сада за счет средств ИБК. И буквально на этой неделе принято решение Минстроем Российской Федерации комиссией по предоставлению облигационных займов на сумму 2,7 миллиарда рублей для строительства школы на 990 учащихся и поликлиники на 600 посещений в смену. На сегодняшний день ведется активное строительство первых 7 домов общей площадью 26 тысяч квадратных метров. Согласно распоряжению главы республики, эти дома должны быть построены к концу текущего года и сданы в эксплуатацию в срок. Подрядчики обязуются выполнить распоряжение главы, так как именно эти дома предназначены в первую очередь под программу переселения из ветхого и аварийного жилья.
В данный момент работы ведутся согласно графика производства работы. Также мы сейчас стараемся нагнать темпы, чтобы идти на опережение графика, чтобы стараться сдать, мало того, что в срок, чтобы еще и сдать на опережение. В данный момент задействовано 5 субподрядных организаций. На сегодняшний день на площадке находится более 100 человек. В данный момент пока этого нам хватает, потому что сейчас идут бетонные работы. Дальше также будут уже дополнительные усиления бригад. До 2025 года все работы в микрорайоне Звездный должны быть завершены. И все 11 тысяч жильцов обретут крышу над головой и все необходимые социальные объекты и коммуникации в шаговой доступности. Александр Хавренко, Григорий Охлопков, Якутск. И, кстати говоря, презентация результатов исследования «Комплексная оценка потенциала развития территории городского округа город Якутск» состоялась на этой неделе. Исследование является одним из основных этапов объявленного в прошлом году открытого всероссийского конкурса. Его результаты станут исходным материалом, на основе которого участники конкурса разработают свои варианты мастер-плана города. Ранее глава Якутии А.С.Н. Николаев отмечал важность разработки, которая станет не только основой градостроительного развития, но и планирования жизни города, определит направление социально-экономического и культурного развития столицы республики. В ходе работы проведен анализ стратегических проектов развития, социально-экономического, демографического, историко-культурного развития, направления градостроительного развития. Интересные результаты первого этапа нашего конкурса. Очень сильные команды, 11 заявок мы рассмотрели в целом. Да, из них, я считаю, вот как раз 3 финалиста – это сильнейшие команды, которые сегодня приступят к разработке мастер-плана города Якутска. Институт генплана Москвы. Очень хочется подчеркнуть, что команды взяли в состав консорциумов наших местных специалистов. Я поздравляю наших финалистов из города Якутска. Это компания ЛСТК проект в составе консорциума от Института генплана Москвы. Это компания «База-14» в составе «Мастерсплан». Ну и капля дегтя. В талых источных водах каждую весну утопают жильцы квартала 55А в Залаге. Все дело в том, что их квартал находится в охранной зоне 2. Это особый охранный режим, куда попали не только объекты культурного наследия, но обычные частные дома. Из-за ограничений в строительстве в этой зоне собственники не могут продать свои участки, из-за чего вынуждены жить практически в условиях 19 века. Подробности далее. Смотрите, вот тут все сгнило, да? Татьяна Ивановна показывает свое подполье. Топит их каждую весну, а сырость под домом сохраняется весь год. Дома только идут под снос. Их надо сносить и что-то новое строить на этом месте или где-то подаль. Не знаю. Реальные проблемы начались после того, как напротив возвели 16-этажный жилой дом. Теперь каждую весну у жильцов одна забота – откачка воды. Здесь у нас газовый котел, который тоже затапливает постоянно. И как только начинается весенний паводок, мы денно и ношно, можно сказать, откачиваем воду. Устав от этих дел, Татьяна Ивановна как-то даже решила арендовать квартиру в доме напротив, но, узнав цены, передумала. Квартира 30 тысяч в месяц. У меня такой зарплаты нету. Не считая счетчиков. Не говоря уже о пенсии. Мы же пенсионеры все. По другому адресу объявление на заборе дома висит уже 8-й год. Люди бы рады продать дом вместе с участком, но из-за ограничений не только в строительстве, но и в перестройке они не могут этого сделать. Дело в том, что все дома 55-го квартала сегодня находятся в охранной зоне. Район по плану должен превратиться в старый город под номером 2. Жильцы боятся, что, построив на участке новый дом, их попросят его снести. А потенциальные покупатели, узнав это, не рискуют покупать участок. Если кто-то и захотел бы здесь построиться, то нужно построить, дом. Что-то, может кто-то построить жилой дом, может кто-то под бизнес это возьмет, но это нужно будет делать все в соответствии с проектом. Поскольку проект утверждала московская фирма «Рождественка», вот проект этот нужно будет у них купить. Дом другой Татьяны, уже Константиновны, находится чуть дальше, за углом. Ее также топит каждую весну. Вот кадры прошлогоднего года и те же проблемы. Из-за постоянной сырости полы в доме давно превратились в труху, так что ходят по нему с большой осторожностью. Вот здесь у меня стоит коробка, чтобы мне не наступить на крышку от подполья, иначе я туда провалюсь.
Несмотря на газовое отопление, да и самый центр города, в домах до сих пор выносная система, умывальники, нет септика. Из-за постоянной сырости плесень, окна почти ушли в землю. Но мне вот единственная душенька, чтобы отвлечься от всех этих проблем, которые бывают, вот занимаюсь немножко вот такими вот делами. Вышивкой, алмазной мозаикой, вязанием. Татьяна Константиновна шутит. Ее творение – единственная красота в ее доме. Но на самом деле ей не до смеха. Куда только не обращались жильцы квартала. Но в ответ приходят одни отписки. До наступления теплых дней остались считанные дни. А значит, у жильцов опять начнется настоящая проверка на прочность. Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Якутск. Мы будем следить за этой ситуацией. Я очень надеюсь, что она разрешится в пользу жителей злосчастных домов. Продолжим сразу после короткой рекламы. Оставайтесь на нашем канале. Продолжаем программу. В Якутске запущен новый центр обработки данных. Это специализированный объект для размещения серверного и сетевого оборудования и подключения абонентов к каналам сети. Открытие объекта посетил глава республики Айсен Николаев. В ходе мероприятия делегации продемонстрировали возможности центра. Это и управление светофорами, и размещение камер, и создание зеленых коридоров. Как подчеркнул министр инноваций региона Анатолий Семенов, с введением санкций особенно важно иметь собственный дата-центр, не полагаясь на зарубежные облачные хранилища. Учитывая, что у нас есть первый дата-центр на 35 стоек, этот на 20 стоек, теперь у нас здесь где-то 1200 терабайт памяти можем хранить. И, соответственно, у нас есть как бы резерв появился, да? И действительно сейчас будем предлагать уже не только для госпредприятий, ну, для наших, в смысле, правительственных организаций, но и в том числе муниципалитет, вот с городом Якутском начал уже к нам переезжать. И вот, допустим, такие крупные структуры, как Алмаз и Регенбанк. В апреле этого года россиян ждут важные изменения в современном законодательстве. От индексаций в социальной пенсии до новых мер поддержки семей с детьми. Об этом и других изменениях апреля смотрите материал далее. В первую очередь поменяются условия льготной ипотеки. С 1 апреля в силу вступило постановление о повышении максимальной ставки ипотеки до 12%. Это заметно выше, чем раньше, но ниже, чем по рыночным программам. Программа будет действовать на новых условиях до июля. Также продолжают действовать на прежних условиях семейная, дальневосточная и сельская ипотеки. Ставки сохраняются на уровне до 6, 2 и 3% соответственно. Между тем, подешевеет ОСАГО для безаварийных водителей. Коэффициент назначается с 1 апреля для тех, кто оформляет полис после этой даты. Наибольшую выгоду получат те водители, которые за последние 10 лет не попадали в ДТП по своей вине, и страховщикам не приходилось за них платить. Новая мера поддержки появилась для семей с детьми. Заявление на пособие можно будет подать с 1 мая, а выплату назначат с 1 апреля 2022 года. Таким образом, для тех, кто оформит пособие в мае, сумма поступит с перерасчетом за 2 месяца. Пособие назначается в размере 50, 75 или 100% прожиточного минимума на ребенка. Кроме того, упрощается назначение пособий. Так, в совокупном доходе семьи не будут учитываться авто- или мототранспортные средства, а также жилье, которое находится в розыске или под арестом. Также учету не будут подлежать жилье, транспорт и имущество, приобретенные за счет средств целевых субсидий. Еще одна мера поддержки семей – выплата для детей от 8 до 17 лет. Заявление также можно будет подать с 1 мая. Социальные пенсии увеличатся на 8,6%. Сегодня получателями этой пенсии в России является более 3 миллионов человек. В результате индексации средний размер социальной пенсии вырастет до 11 тысяч рублей. Еще одно нововведение, которое значительно упростит жизнь россиян – это подключение платежей через приложение СБПэй. В апреле банки обязали подключить платежи через данное приложение. Сегодня его поддерживают около 40 кредитных организаций. СБПэй позволяет оплатить товары и услуги с помощью QR-кода, что особенно актуально для владельцев устройств Apple после того, как компания отключила от Apple Pay российские карты системы МИР.
Между тем, прием заявок на участие в распределении разрешений на добычу охотничьих ресурсов перенесли на 4 апреля. Это связано с большим количеством одновременных посещений для подачи заявок на поступление детей в школу на портале государственных и муниципальных услуг республики, в результате чего возник технический сбой работы портала. Заявки подаются на лимитируемые виды, такие как лось, косуля, благородная линь, снежный баран, соболь, медведь. Вот такие виды подаются заявки. По итогам сбора заявок у нас формируется проект лимитов и квоты добычи охотничьих ресурсов. На уходящей неделе в Алданском районе работала выездная коллегия Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Якутии. Специалисты ведомства посетили объекты промышленных компаний и провели ряд встреч. По итогам работы были даны рекомендации и приняты решения. Подробности в нашем следующем сюжете. Как реализуется муниципальная программа по охране окружающей среды на территории Алданского района? С таким докладом выступил заместитель главы района по социальным вопросам Игорь Сахно на коллегии Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Якутии. В течение нескольких дней делегация ведомства работала в Алданском районе. Сегодня у нас коллегия традиционная, так скажем. Заслушаем отчеты недропользователя Алданского района. И потом уже какие-то выводы сделаем. Основной акцент представители Министерства экологии ставили на контроль природоохранной деятельности золотодобывающих предприятий. В ходе визита гости посетили производственные объекты горнодобывающего комплекса «Рябиновый» компании «Селекдар». Был здесь несколько лет назад. Компания не стоит на месте. Развитие видно, даже, как говорится, невооруженным глазом. Видно, что сейчас хвостохранилище уже не дополняется объемом воды, а уже кек идет, сухие остатки, которые, по сути, идут как техногенные месторождения, в которых 10% еще содержания золота, которое в будущем, я думаю, при усовершенствованных технологиях будет переработано. Вижу, что компания работает, соблюдает нормы природоохранного законодательства и развивается. Какое воздействие оказывается на окружающую среду и какие меры по охране атмосферы, водных и земельных ресурсов предпринимаются? Информацию о приоритетных задачах ведомственной коллегии предоставила начальник отдела экологии и природопользования Светлана Дмитриева. В первую очередь это минимизация воздействия, рациональное природопользование, ресурсосбережение. Также особую роль компания отводит в проведении экологического мониторинга и производственного экологического контроля. Доложили министру о том, что компания принято решение об усилении в этом плане внимания, осуществлению экологического мониторинга. На базе в городе Алдан будет строиться промышленный испытательный центр лабораторный и планируется покупка передвижной экологической лаборатории. На коллегии с докладами о деятельности по охране окружающей среды выступили представители нескольких золотодобывающих компаний, ведущих разработки на территории района. Они исполняют все требования природоохранных мероприятий, а мы как надзорный орган, контролирующий орган, Алданский комитет, Министерство экологии, мы работаем с ними по контрольной сфере. Наряду с выездными мероприятиями и совещаниями представители министерства вели личный прием граждан. В рамках визита делегация побывала в Белецком и Венкийском национальном наследии. Встреча с населением прошла в селе Хатыстыр. Была работа в Хатыстыре, там было много населения от Хатыстыря, были очень много вопросов по охоте, по рыболовству и по новым правилам закона охоты. По итогам работы представители министерства дали рекомендации работникам районных структурных подразделений ведомства, специалистам администрации и руководителям промышленных компаний. Также был принят ряд решений. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Александр Лукин, Алдан. К столетию автономии Якутии 100 алмазов. Накануне состоялась торжественная церемония передачи копий алмаза имени Петра Шишигина. Петр Романович сыграл огромную роль в развитии геологии и алмазодобывающей промышленности. Стать геологом он мечтал с ранних лет. Сначала обучался в Иркутске, затем продолжил учебу в Якутском государственном университете. Он более 40 лет проработал в промышленности, из них около 10 лет руководил комитетом геологии. Имя прославленного геолога было увековечено и присвоено алмазу. Теперь копия драгоценного камня будет храниться в его родном доме. В торжественном мероприятии приняли участие жена Петра Шишигина, его дети и родные. Алмаз был найден в трубке юбилейной.
Трубка расположена в Вилюйском Ракитском взносном районе. В открытии данного района Петр Романович Шишигин принимал непосредственное участие. Алмаз был подготовлен к акционерной компании «Алроса». Это точная копия того алмаза, который был найден. Весом алмаз 78 карат, то есть это крупный алмаз. Вот, и это достаточно значимое событие для нас, как бы для региона, для семьи, что в честь столетия алмаз был присвоен имя Петра Романовича Шишигина. Ну а в представительстве компании «Алроса» в городе Якутске состоялась еще одна торжественная церемония передачи копии алмаза. На этот раз имени Семена Захаровича Борисова, видного государственного деятеля Якутии, стоявшего у истоков алмазодобывающей промышленности республики. Копию именного алмаза передали Тылыминской средней школы села Ломтука Мегино-Кангаласского улуса. Все подробности далее. Семен Захарович Борисов сыграл огромную личную роль в становлении, создании и развитии алмазодобывающей промышленности в Якутии. Он поддерживал геологов, когда начинались поиски алмазов, потому что прекрасно понимал значение этого драгоценного камня для дальнейшего социально-экономического развития республики и страны в целом. Так, в этом году исполняется 65 лет создания треста «Якуталмаз» в 1957 году. Не секрет, что в 50-е годы Министерство цветной металлургии СССР не поддерживало развитие алмазной отрасли не только в Якутии, но и в стране в целом. И зная это, Семен Захарович встретился в 1956 году с первым секретарем ЦК Никитой Сергеевичем Хрущевым и показал ему наши первые якутские алмазы, убедил его, что алмазная отрасль и промышленность в Якутии станет локомотивом и в целом бюджетообразующим отраслью для республики, для страны в целом. В 2001 году имя Семена Борисова было присвоено Тылыминской средней школы села Ломтука Мегино-Кангаласского улуса, при которой открыт музей-кабинет Семена Захаровича. Мы планово ведем работу по увековечению его имени. В рамках столетия Якутской ССР запланировано открытие музея имени Семена Захаровича Борисова. Этот алмаз будет самым центральным экспонатом музея Семена Захаровича Борисова и будет радовать всех детей, всех педагогов и жителей нашей республики. Семен Захарович Борисов сделал огромный вклад в освоение месторождений алмазов в Якутии, строительство города Мирного, алмазообогатительных фабрик и карьеров и возведении Вилюйской ГЭС, предназначенной для энергообеспечения алмазодобывающей отрасли. Семен Захарович Борисов был очень деятельным. Всегда у него рождались какие-то идеи, не только связанные с работой, с его переживаниями о народном хозяйстве, как тогда говорили, но и своих каких-то бытовых вопросов. Он тоже являлся локомотивом у нас в семье. Имя Борисова Семена Захаровича было присвоено компанией «Алроса» ювелирному алмазу весом 64,5 карата в 2000 году. Иван Лазаренко, Григорий Охлопков, Якутск. Мы продолжим сразу после короткой рекламы. Оставайтесь на нашем канале. Продолжаем программу. Первый вице-премьер Дмитрий Садовников посетил Жатайскую судоверфь, канализационную очистную станцию Жатай и Кангаласский угольный разрез. Делегация ознакомилась с ходом строительства объектов и взяла на контроль текущую ситуацию. Подробнее о рабочем объезде расскажет Саргайлана Неустроева. Строительство Жатайской судоверфи стартовало в марте 2019 года. Вот объекта был запланирован на декабрь 2021. Однако даже сегодня не завершен первый этап строительства. Такую большую задержку руководство предприятия в первую очередь связывает с наступлением пандемии. Это, к примеру, задержка поставок или повышение цен на стройматериалы. Но пандемия пройдена. Теперь опасения вызывают наложенные санкции. Не повлияет ли нынешняя ситуация на поставку оборудования и стройматериалов? То, что связано с санкциями, с первого дня принятия этих санкций,
Значит, мы совместно с правительством и отрабатываем все возможные и невозможные, значит, моменты, связанные с санкциями. Это импортозамещение по оборудованию. Ищем выходы с этого, но я думаю, что это не критично. Тем не менее, работой подрядной и строительной организации правительство республики крайне недовольно. Об этом в ходе объезда высказался Дмитрий Садовников. Но сегодня еще пока надежда есть. Сегодня уже жесткие условия поставлены для того, чтобы подрядчик уже во вторник следующей недели покажет себе, что он в состоянии завершить стройку. Будем работать с ним. А если нет, то будем уже ставить вопрос об смене подрядной организации. Еще один проблемный объект в Жатае – канализационно-очистительная станция. Здесь на ситуацию также во многом повлияли ограничительные меры и необходимость дополнительных работ. Однако уже сегодня готовность объекта достигла 80%. Параллельно для того, чтобы ускорить работу, начали уже демонтажные работы старого канализационного сооружения. Сейчас вот до 1 мая планируется демонтаж в первой очереди старого здания. И до 1 июня будет демонтирована вторая очередь, которая идет вот вслед за этим зданием. Последним предприятием, которое с рабочим визитом посетила делегация Дмитрия Садовникова, стал Кангаласский угольный разрез. По словам первого заместителя председателя правительства, поступил сигнал о задержке отгрузки угля в связи с накоплением машин. Но факты показали обратное. Предприятие исправно выполняет план. Машина спокойно приезжает и работает. Сегодня мы договорились, что в субботу-воскресенье разрез еще будет работать именно для ГУП ЖКХ. ГУП ЖКХ здесь берет, если разрез где-то дает 200 тысяч тонн угля в год, то из них 120 это берет ГУП ЖКХ Республики Саха-Якутия. Таким образом, по итогам рабочего объезда претензий к работе предприятия не вызывает только угольный разрез. Между тем, до сих пор нет никаких гарантий, что Жатайская судоверфь будет сдана хотя бы к 2023 году, когда как канализационная очистная станция, также отставшая от сроков, будет введена уже летом этого года. Сарглана Неустроева, Григорий Николаев, Жатай, Кангаласы. До проведения 8-х спортивных игр народов Якутии в Усть-Алданском районе осталось 3 месяца. На этой неделе район посетила делегация в лице заместителя министра по физкультуре и спорту республики Александра Бугаева и заместителя министра инноваций региона Георгия Андреева. Совместно с Улусной организационной комиссией игр прошел осмотр строящихся спортивных комплексов. Администрации Мюрюнского наслега предложили с таянием снега провести массовые субботники, а также уделить особое внимание благоустройству Улусного центра села Барагонцы. Многофункциональный зал, он к играм не успевает вводиться, да, поэтому в связи с этим мы, организаторы совместно с местной администрацией, распределили те 4-5 видов спорта, которые должны были быть пройти там, да, мы распределили по другим объектам. Поэтому из-за этого, у нас в целом места проведения соревнований в разы увеличились. Большой праздник встречи весны провели в школе «Арктика». Праздничная программа рассчитана на 3 дня. Это семинары, выставки, игры и различные конкурсы. Нововведением стал отчет воспитанников, которые посещают кружки по программе дополнительного образования. Наш следующий репортаж с торжественного открытия. Каждый праздник, организованный в школе «Арктика», это яркое и красочное событие, которое впечатляет и гостей, и зрителей. В подготовке всегда задействованы все учащиеся и педагоги. Этот праздник проводится для того, чтобы дети знали свою культуру, свои обычаи, свои традиции. Ну и у нас сейчас каникулярное время. Нам хочется, чтобы дети провели эти дни с пользой. Праздник очень интересный, он проводится уже который год, не только у нас, он проводился в Алданском районе, он проводился в Венгрии в свое время, в тех национальных школах, где преподают родные языки, где проживают именно те представители малочисленных народов Севера. Название праздника «Нелкини Эмерен» переводится с венкийского как «весна пришла». А для северных народов приход весны – это пробуждение природы, рождение новой жизни и время надежд.
Педагоги школы «Арктика» подготовили специальную выставку. Также в рамках праздника был организован круглый стол, где обсудили тему профориентационной работы и вопросы психологии в условиях сельских школ. В это же время школьники готовились к более веселым мероприятиям – конкурсу богатырей и презентации национальных костюмов. Ну, мы готовились с праздником. Я после соревнований, когда сюда приехала, сразу начали тут готовиться. Ну, дети давно еще начали готовиться. Сегодня в школе обучается 125 учащихся из 18 северных арктических районов, а также и из других регионов. Это школьники с 8 по 11 класс, разделенные по принципу общинного самоуправления. Всего 4 общины, которые в течение года соревнуются, получая баллы за хорошую учебу, дисциплину, успехи в спорте. В школе «Арктика» я стал более знать свою культуру, свои традиции, еще углубленней свою культуру. И самое главное, в школе «Арктика» я стал владеть своим родным языком. Например, в Усянском районе, когда я учился в 7 классе, я знал там базовые слова, как тебя зовут, откуда приехал, и цвета могу там себя представить. А здесь, в школе «Арктика», именно соединили все мои знания, и я стал 100% владеть своим родным языком. И стал гордиться этим, тем, что я являюсь эвеном, и тем, что я знаю свой родной язык и свою родную культуру. Стихотворение моего дедушки Христофора Алексеевича Суздалова, эвенский поэт, называется «Диоманра», что переводится как «Вспоминаю, помню». Балдарев би эвен советской Сибириду тары тагандом медун игенси хиткидун битады биденги эрекер диоманрам би ментуренги эрекер. Экспериментальная школа «Арктика» единственная в России, где ведется преподавание языков и культуры всех 5 коренных малочисленных народов Севера. В первую очередь в школу принимают детей, нуждающихся в помощи государства, в том числе дети из многодетных и малообеспеченных семей. Второй и третий день праздника тоже обещают быть насыщенными. В программе конкурс ораторского искусства, флешмоб, хоровод, игры, вечер дружбы и даже отчетный концерт педагогов дополнительного образования. Ирина Жданова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Ну а в Москве состоялся первый молодежный медиафорум Якутской епархии. Его участниками стали студенты из Якутии, обучающиеся в столичных вузах. Форум проходил 3 дня. За это время ребята прошли образовательные мастер-классы по киноискусству, а затем, собрав команды, создали свои короткометражные фильмы. Какая работа на медиафоруме признана лучшей, знает Айсена Бурнашова. Надвигается черная туча. Фильм о сладкой игле сахарной зависимости открыл спецпоказ форума. По сценарию главный герой переживает не лучшие времена. Трудности на работе, нарастающая напряженность, чувство одиночества. Юноша буквально заедает проблемы, найдя спасение в сладостях. Новая черная туча. Проблема одиночества также попала в объектив и другой команды участников. В основе их фильма стихотворение Бродского «Глаголы». Действия разворачиваются в метро. И здесь, в бурлящем потоке толпы, раскрывается главная метафора. Глаголы как люди, молчаливые и безликие. Никто не придет и никто не снимет. Стук молотка вечным ритмом станет. Именно церковь в лице Якутской епархии при поддержке добрых людей решила создать такую платформу, где молодежь могла бы получить, наверное, те профессиональные навыки и для себя, может быть, определиться даже в своем будущем предназначении. Есть возможность ребятам дать такие духовные практические навыки, поговорить о главном, о человеческом, о духовном. Пищу для размышлений ребята получили на мастер-классах. Научились писать сценарии, работать с камерой и даже монтировать. Полученные знания сразу применили на практике.
Ялте. В течение суток команды отсняли короткометражки и представили на суд жюри. Оказалось, все достаточно профессионально, поразил монтаж, ты видишь даже специалиста, ты уже ставишь себе на заметочку такую галочку напротив фамилии, думаешь, это да, перспектива развития. Ну и самое главное, что в каждом этом ролике, в каждом коротком фильме, в каждом есть месседж, есть посыл. И тот самый посыл эксперты увидели в фильме «Дорогой человек». Лента напоминает уделять больше времени своим близким, звонить родным хотя бы раз в день. Ведь однажды они просто не возьмут трубку, доносится из фильма. Сценарий связан с личной трагедией главного героя. В свои 24 года уже я потерял дедушку, бабушку, маму 2 года назад. И поэтому бывают такие случаи, то, что скучно. Хочется позвонить родным, скучаешь. Своим фильмом мы хотим сказать, чтобы не забывайте о своих родных, почаще звоните им, потому что время идет и людей не становится. Да. Духовные ценности в каждом кадре, доброта и милосердие в каждом действии. Жюри единогласно вывело на первое место фильм «Дорогой человек». Всем победителям вручили грамоты и призы. В каждом деянии искать чистый и светлый посыл, видеть смысл не столько умом, сколько сердцем. Вот, пожалуй, главное, что почерпнули для себя участники медиафорума. Для якутской епархии это мероприятие в Москве стало первым. И уже в следующем году организаторы планируют провести его еще раз. Айсена Бурнашова, Джур Березкин, Виктор Олесов, Москва. Что ж, именно такой была эта неделя. Наши корреспонденты продолжат следить за развитием событий. Вы смотрели программу «Якутия. День за днем». Для вас в студии работал Иван Лазаренко. Я с вами прощаюсь и берегите себя.